Sprzedajesz? No, a to gram. Nie jest taki, bo synicze są zawsze małe. Przepraszam. Widocznie są. Weź może więcej tego domu za sobie nie dwa. Tak? Tak? Он глянь, скиви там уже середин. Такий цікавий. Ой, это что-то новое, видно?
Знаю. Да. Детки? Да, маленькие детки. И не вдвоем. Какого они года умерли? Написано, какого они умерли. Якась жінка, Анна Новак. Тут можна ще десь полетати саме. Thank you.
такі люди. Видиш, такі дітям. Вот, смотри, как стёгла. Анна. І поряд костюм.
никто не подзайти в поселок. Или, или.